अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुं व बशीर। व अन इस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि युमत्तिकुम मताअन हसनन इला अजलिन मुसम्मा व यु'ति कुल्ला ज़ी फ़ज़लिन फ़ज़ला। व इन तवल्लव फ़इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन कबीर। ये सूरह हूद की आयत हैं, 3 और 4। इनका तर्जुमा है कि तुम अल्लाह के सिवा Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. ना करो, मैं यकीनन तुम्हारे लिए उसकी तरफ से एक नज़ीर। Хазур говорит, что это 3 и 4 аяты суры Худ, и перевод их на русский язык следующий. इस्तिग़फ़ार करो, «Чтобы не поклонялись вы никому, кроме Аллаха. Воистину, я для вас предостерегающий и благовествующий от Него. सामान मईशत अता करेगा। И просите прощения у владыки вашего. Затем обратитесь к Нему с покаянием, и Он даст вам пользоваться благими вещами до срока назначенного, и дарует Он всякому обладателю милости милость свою. А если вы отвратитесь, то воистину боюсь я для вас кары Дня Великого». Сура Худ, аяты 3 и 4. फसाद बरपा है और ये नतीजा है इंसान का Хазур говорит, в наше время почти по всему миру тем или иным образом распространилась смута. की तरफ तवज्जो। अल्लाह ताला का Это результат того, что человек забыл основную цель своего создания — поклонение Всевышнему Аллаху и приложение усилий для обретения приближения к Нему. और इबादत क्या है? सिर्फ 5 फर्ज पूरा करने के लिए 5 वक्त नमाज़ें अदा करना। Близость ко Всевышнему Аллаху невозможна без поклонения Ему. को А что такое поклонение? पढ़ने की जरूरत है। Это ведь не только совершение обязательной पятикратной молитвы. ज़ाहिरी संवार से ही इबादत का हक अदा नहीं हो जाता।
Этого недостаточно. Молитвы, конечно, надо совершать красиво, но и этого тоже недостаточно. ताला के वजूद को सामने रखना भी जरूरी है। अल्लाह ताला के रंग में Человек должен постоянно помнить о сущности Всевышнего Аллаха при совершении любого своего поступка и деяния. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना की हर मामले में पैरवी करने की कोशिश करना भी जरूरी है। अल्लाह ताला की सिफात को Человеку необходимо прилагать усилия для обретения качеств, подобных качествам Всевышнего Аллаха. ढालने की कोशिश И ему необходимо стараться прилагать все усилия в следовании примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И это в каждом деле. कोशिश करना भी जरूरी है। Помня о качествах Всевышнего Аллаха, человеку необходимо утруждаться для выполнения своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям. हज़रत मसीह Только тогда, когда человеку станет доступно все это, он может быть назван таким верующим, который старался выполнить свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху. मुकद्दर के जवाब के तौर पर बयान की गई है। यानी इस कदर तफसील जो बयान की Обетованный Мессия, мир ему, говорит: खुलासा और одна поразительная вещь разъяснена в Священном Коране в качестве ответа на этот вопрос. तफसील बयान की गई हैं, तफसीलें बयान की गई कुरान शरीफ में अहकामात हैं। Основная суть и смысл всех толкований и разъяснений заключены в словах, чтобы не поклонялись вы никому, кроме Аллаха. कि अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह कि खुदा ताला के सिवा हरगिज हरगिज किसी की परस्तिश न Истина состоит в том, что основная цель создания человека — это его поклонение Всевышнему Аллаху. लगाई, यही इबादत है, यही उसकी То есть суть всех многочисленных разъяснений и повелений Всевышнего Аллаха в Священном Коране на деле заключена в словах, чтобы не поклонялись вы никому, кроме Аллаха. इबादत असल में उसको कहते हैं कि इंसान हर किस्म की कसावत कजी को दूर करके दिल की В другом аяте Всевышний Аллах говорит: «И не сотворил я джиннов и людей иначе, как для того, чтобы они поклонялись мне». Сура Аз-Зариат, аят 57. मौरन मोहब्बत Поклонением называется очищение почвы всего сердца от всякого рода жестокости и кривизны, подобно тому, как земледелец очищает и выравнивает землю перед посевом. कंकर पत्थर ना हमारी ना Арабы для этой земли используют выражение «маурун муабаддун» — ровная, чистая поверхность. इसका नाम इबादत है। Сурмуны приготовляют такого мелкого помола, чтобы ее можно было использовать для украшения глаз. सफाई आईने Это подобно тому, когда в сердце не остается ни большого, ни маленького комочка, камня, никакой кривизны, оно становится очищенным от всего, и в нем не остается ничего, кроме духа. की जावे तो इसमें अनवा व अक़साम के फल पैदा होते हैं। बस इंसान जो इबादत के लिए पैदा किया И गया такое положение и называется ибадат, поклонение Богу. किस्म की कजी और नाहमवारी कंकर पत्थर ना रहने दे तो उसमें खुदा नजर आएगा। बस ये है इबादत कि अपना हर चीज़ अल्लाह ताला की खातिर कर लेना। В очищенном зеркале становится видно отражение лица. Если очистить землю от сорняков и камней, то на ней могут вырасти различные растения, полезные растения и плоды. इस तरह एक साफ Так что если человек, созданный для поклонения Богу, очистит почву своего сердца и не оставит в нем никакой кривизны и неровности, ни большого, ни малого камня, то он узрит Бога. जिम्मेदार की ज़मीन में अच्छी तरह तैयार की गई ज़मीन में फल लगते हैं, अच्छे फल लगते हैं। उसी तरह दिल में भी Поклонение заключается в том, что все в вас стало принадлежать Всевышнему Аллаху, и все свои деяния вы совершали только ради всего. फिर आप फरमाते Ради Него выравниваете почву своего сердца, как выравнивает землю земледелец, перед тем, как посадить на ней что-то, и очистите свое сердце, чтобы оно стало подобным тому чистому зеркалу, в котором вы видите свое лицо. ना लो, सब्र ना करो। И не прекращайте прилагать усилия до тех пор, пока вы не удалили из почвы своего сердца все камни, и большие, и маленькие, и не очистили его подобно зеркалу, не сделали эту поверхность чистой и легкой, словно сурьма, и чтобы в нем в сердце не осталось ничего, кроме Аллаха. के फसाद से बचने और अल्लाह ताला के फजल को हासिल करने के लिए खालिस होकर अल्लाह ताला से ताल्लुक़ जोड़ने की ज़रूरत है।
Таким образом, верующий не должен прекращать прилагать усилия и утруждаться до тех пор, пока состояние его сердца не станет таким. किसी फसाद में Чтобы спасти себя от смуты нашего времени и обрести милость Всевышнего Аллаха, необходимо, будучи искренними, установить прочную связь со Всевышним Аллахом. शर उस पर भी नसम Часто случается так, что человек прямо не участвует в какой-то бы смуте или раздорах, но тем не менее под влиянием своего окружения, которое каким-то образом действует на него, он становится вовлеченным в эти смуты и раздоры. और इसकी वजह से फिर ना सिर्फ हकूक की अदायगी नहीं हो रही होती И из-за чего этот человек не только перестает выполнять свои обязанности по отношению к людям, но неосознанно становится участником несправедливости и зла. अहमदियों के साथ जो बाद मुल्कों में हो रहा है उसकी है बाज लोग К большому нашему сожалению, это происходит с некоторыми мусульманами Ахмади в некоторых странах, которые ныне охвачены смутами и раздорами. और ख़ासतौर पर पाकिस्तान में मुल्की कानून की वजह से बेशुमार जगहों पर हज़रत वसीम मौद Некоторые люди, которые ничего не знают об Ахмадияте, вслед за противниками Ахмадията и особенно из-за закона, принятого правительством Пакистана против Ахмадията, используют в его адрес очень скверные и злые слова. बस И они ставят свои подписи под теми анкетами, в которых написаны скверные и злые слова в адрес обетованного Мессии, мир ему. इन दुनियादारों के कुर्ब हासिल करने के लिए होता Поклонение этих людей не ради Бога, а ради людей, являющихся противниками обетованного Мессии, мир ему. И они хотят обрести близость к ним, а не близость ко Всевышнему Аллаху. है वो उन नेकियों को हासिल करने की कोशिश नहीं कर रहे जिनकी तरफ अल्लाह ताला ने तवज्जो दिलाई По-видимому, они совершают молитвы, но неосознанно они не стараются обрести той праведности, к которой призывает Всевышний Аллах. ये चीज़ कि जब दीन को दुनिया के साथ Но когда к вере примешивается мирское, тогда нарушаются права Аллаха и права людей. बिगाड़ पैदा होना शुरू हो जाए तो फिर हुकूकुल्लाह और हुकूकुल विवाद Из истории रелигии известно, что когда в каком-либо народе происходила порча, то Всевышний Аллах воздвигал в нем пророков. इसी तरह से होता आया है हमेशा कि एक वक्त में आके दीन में बिगाड़ पैदा होता है और इसीलिए खुदा ताला ने कौमों में अंबिया का सिलसिला जारी रखा कि एक ज़माना गुजरने के बाद जब दीन Когда вера людей отходила от самих основ учения и утрачивала свой истинный дух, тогда для предостережения народов и возвращения их к истинной вере и восстановления в них истинного духа, поклонения, Всевышний Аллах воздвигал пророков, и они, получив наставление непосредственно от Него, выполняли порученную им миссию. रहनुमाई पाकर अपना किरदार अदा करें और जब खुदा ताला ने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा तो जहाँ आपके ज़रिए से अल्लाह ताला की इबादत के हकीकी उसलूब और तरीके मुसलमानों को सिखाए गए मानने वालों को И सिखाए когда Всевышний Аллах воздвиг святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, он научил верующих мусульман способам истинного поклонения Аллаху. एक Он был совершенным человеком, в котором проявились такие совершенные качества, подобные качествам Бога, पैदा हो गई появление которых только возможно в человеке. कि ये रसूल तुम्हारे लिए उसवा हसना है इसकी पैरवी करोगे तो मुझ तक पहुँचोगे ये वो रसूल है जिसकी नमाजें और नवाफिल ही इबादत नहीं थी Затем Всевышний Аллах сказал, что этот посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является прекрасным и совершенным примером и образцом, и если вы будете повиноваться ему и следовать за ним, то вы сможете дойти до меня, говорил Аллах. इस प्यारे नबी की लाई हुई И शरीयत это тот посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, чьи लेकिन इसके बावजूद молитвы, и не только обязательные и дополнительные, но и каждое слово и каждого действия являлось ибадатом, поклонением Богу. कि जिस तरह से हमेशा से ये तरीक Старайтесь же обрести уровень его поклонения, говорит Хазур. दीन Пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, Хазрат Мирза Масрур Ахмад. हालत फसाद और दीन से दूरी पैदा होगी Хотя религия уже доведена до совершенства благодаря тому шариату, закону Божьему, который принес любимый Богом пророк, мир и благословение Аллаха и пребывают с ним, उसके बावजूद
и этот шариат будет длиться до дня воскресения. कि ये हालत पैदा हो Но сам Всевышний Бог и его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказали, что когда среди мусульман тоже возникнет смута, и они отойдут от основ религии, несмотря на то, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является последним законодательным пророком, и книга, которую он принес, является последней законодательной книгой, все равно наступит такое время, когда мусульмане настолько удалятся от веры, что Всевышним Аллахом для восстановления религии будет воздвигнут человек, искренне и самозабвенно любящий святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम सादिक होने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि Он वसल्लम будет воздвигнут благодаря своему полному следованию святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И он разъяснит суть ибадата, поклонения Всевышнему Аллаху. और जो शख्स Все это он будет делать благодаря тому, что он является искренним и преданным слугой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Но, к сожалению, большинство мусульман не понимает, что из-за того, что каждый из общин, находясь на своем пути и отклонившись от того человека, который призывает их к искреннему служению Аллаха, именно из-за этого в мире, и особенно в мусульманском мире, происходят все смуты. बल्कि ऐसे लोग И более того, мусульмане, которые участвуют в смутах, становятся причиной позора ислама. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे आज से 1400 साल पहले नज़ीर थे आज भी अल्लाह ताला ने इस पहली आयत के आखिर में फरमाया И сегодня святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, все еще является предостерегающим, как и 14 веков назад. И как об этом говорится в конце первого аята, который я прочитал в начале проповеди, говорит Хазур, «Воистину, я для вас предостерегающий и благовествующий от него». बस आप का ज़माना ता क़यामत है आप ता क़यामत Таким образом, эта эпоха будет продолжаться до Дня Воскресения, и он будет предостерегающим, благовествующим до Дня Воскресения, и он является предостерегающим и благовествующим не только для мусульман, но и для всех людей. अपनों को भी और गैरों को भी होशियार करने वाले हैं Слово «назир» имеет смысл не только устрашающий, чаще всего он имеет смысл предостерегающий, предупреждающий. इसका मतलब नहीं होता है बल्कि होशियार Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, предостерегает людей, что для обретения спасения им следует избавиться от тех пороков, которые могут их погубить. И он обращается к мусульманам с предупреждением, что если они отойдут от истинного учения ислама, то потерпят большие убытки в религии и в мирской жизни. दीनों दुनिया के नुकसानात का मुर्द बनोगे कतई नज़र इसके कि तुम कलमा पढ़ने वाले हो मुझ पर ईमान लाने वाले हो लेकिन अगर दीन पर पूरी तरह कारबंद नहीं तो फिर जो नुकसानात हो सकते हैं वो तुम्हें भी होंगे Но несмотря на то, что они произносят калиму и верят в нее, ये भी है если они не будут полностью следовать религии, то они потерпят убыток. आखरीन में Но если вы поймете и уверуете в того человека, который будет воздвигнут Всевышним Аллахом среди ахарин, мусульман последних времен, то есть в обетованного Мессии Махди, мир ему, который в соответствии с учением из священного Корана научит вас истинному поклонению Всевышнему Аллаху, то для вас радостная весть о том, что вы обретете блага этого мира и мира грядущего. ये के बारे में जान फरमाते हैं हाँ ये सच है कि इंसान किसी Относительно способов обретения близости ко Всевышнему Аллаху, обетованный Мессия, мир ему говорит. इस सलूक की मंजिल को तय नहीं कर सकते Да, это правда, что человек не может достигнуть того уровня, который является его конечной целью, без помощи человека с чистой душой. वसल्लम का भेजा और फिर हमेशा के लिए आपके सच्चे जानशीनों का सिलसिला फरमाते हैं Именно для этого Всевышний Аллах ниспослал нам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, чтобы он стал для нас совершенным примером. जैसे ये अमर एक साबितशुदा सदाकत И после него продолжилась сильсила, то есть цепь его преемников. नलाई गोटी देने से के वक्त असल दरख्त को काट देगा पौधों को काट देगा इसी तरह पर यह जिम्मेदारी
Факт в том, что если прополкой и посевом начнет заниматься не сын земледельца, а кто-то другой, то он вместе с сорняками удалит и культурные растения. Таким же образом, совершенное духовное земледелие невозможно без руководства совершенного человека, который прошел все этапы духовного пути земледелия: посадки семян, полива и прополки. Отсюда ясно, что человек нуждается в совершенном муршиде, то есть наставнике. Поклонение человека без совершенного наставника будет подобно тому незнающему и не понимающему ребенку, который вместе с сорняками удаляет полезные злаки, поскольку он занимается прополкой в соответствии с собственным пониманием. Не думайте вовеки, что вы можете научиться поклонению Всевышнему Аллаху самостоятельно, без наставника. До тех пор, пока не научит посланник Аллаха, невозможно узнать пути отказа от мирского, обращения к Аллаху и посвящения себя Ему полным посвящением. Затем, естественно, возникает вопрос, как можно совершить это трудное дело? Что же, сам Бог сообщил, что испрашивание прощения, истихфар, и является средством исцеления. Таким образом, следуя за святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, будучи искренним, надо просить у Всевышнего Аллаха прощения за свои грехи и принять твердое решение в будущем не совершать грехов. Это и будет истинный истихфар и спрашивание прощения у Аллаха. Но знайте, что обетованный Мессия, мир ему, сказал, что Всевышний Аллах будет воздвигать истинных преемников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Сначала Всевышний Аллах ниспослал святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и затем Он воздвиг его истинных преемников. И в наше время воздвиг истинного преемника святого пророка, мир и благословение пребывают с ним, то есть обетованного Мессию, мир ему. Он до судного дня является преемником святого пророка, мир и благословение Аллаха, и является хатамуль хулафа, печатью халифов. Всевышний Аллах обязательно наставит того человека, который совершает истинный истихфар, будет стараться обрести высокий уровень поклонения Аллаху и будет следовать за истинным преемником святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Он должен действовать в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха, которые он ниспослал через своего посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Как сказал обетованный Мессия, мир ему, средством исцеления является истихфар, и во втором аяте, который я прочитал в начале проповеди, говорит Хазур. В нем говорится о том, как следует совершать истихфар. «И просите прощения у владыки вашего, затем обратитесь к нему с покаянием, и он даст вам пользоваться благими вещами до срока назначенного, и дарует он всякому обладателю милости милость свою. А если вы отвратитесь, то воистину боюсь я для вас кары Дня Великого». Сура Худ, аят 4. Как я уже сказал, говорит Хазур, Всевышний Аллах наставляет того человека, который совершает истихфар и спрашивает прощения у Аллаха. И эту истину Всевышний Аллах раскрывает в начале аята, сказав: «Просите прощения у Всевышнего Аллаха и просите Его помощи, обращайтесь к Небу с мольбой, чтобы Он очистил ваши сердца от ржавчины и сделал вас своими искренними слугами». Именно таким людям Всевышний Аллах помогает в соответствии со своим обещанием. Но если человек сегодня выбирает один путь, и завтра другой путь, и в его истихфаре нет постоянства, то такой истихфар не принимается Всевышним Аллахом. Истинный истихфар заключается в том, чтобы обращаться к Аллаху с мольбой об избавлении от тех чувств и мыслей, которые ненавистны Всевышнему Аллаху, и которые являются препятствием на пути ко Всевышнему Аллаху.
वो हालत पैदा होगी И когда человек достигнет этого уровня, у него появится способность контроля над своими чувствами, то он достигнет состояния человека, обращающегося ко Всевышнему Аллаху с покаянием. तो बंदा अल्लाह ताला Это то состояние, когда человек постоянно и стойко старается выполнять все повеления Всевышнего Аллаха и становится приближенным ко Всевышнему Аллаху. अल्फाज दोहरा लेना या मुंह से अस्तगफिरुल्लाह कह देना काफी नहीं है, बल्कि साथ ही अपनी हालत की Всегда помните, что только повторение слов «Астагфируллах», «Астагфируллах», «Астагфируллах» недостаточно для истинного истихфара и покаяния. दिलाती है। जब इंसान अपनी हालत Вместе с этими словами человек должен прилагать усилия для улучшения своего духовного состояния и производить все духовные преобразования. Именно это приведет его ко Всевышнему Аллаху. मिलते हैं। Как я уже сказал, говорит Хазур, когда человек произведет все духовные преобразования, ему даруются мирские и духовные блага, и ему бывает ниспосланы милости Всевышнего Аллаха. इस आयत की रोशनी में इस्तिग़फ़ार के बारे में हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वह अनिस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैह। В свете этого аята обетованный Мессия, мир ему, дает разъяснение сути истихфара следующими словами. दूसरी «И просите прощения у владыки своего, затем обратитесь к нему с покаянием. Помните, что эти две вещи дарованы умме для обретения духовной силы и для применения на практике этой приобретенной духовной силы». इंसान И Хазур поясняет, первое — это обретение духовной силы и способности, то есть с помощью чего человек может спасти себя от пороков и грехов. А второе — это применение на практике этой духовной силы и способности, когда каждое слово и действие должно соответствовать повелениям Всевышнего Аллаха. Это позволит человеку обрести благоволение Аллаха. जो अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने वाले हों। फरमाया कुव्वत हासिल करने के वास्ते इस्तिग़फ़ार है, जिसको दूसरे लफ्ज़ों में इस्तिमदाद और इस्तिआनत भी कहते हैं। अल्लाह ताला से मदद मांगना। इस्तिग़फ़ार जो है Для обретения духовной силы существует истихфар, который другими словами называется истиндат и истианат, просьба о помощи. Суфии писали, подобно тому, как люди совершают упражнения с гирями для укрепления своего тела, для обретения духовной силы истихфар выполняет роль духовной гири. Благодаря истихфару душа обретает духовную силу, и в сердце появляется стойкость в вере. रूहानी हालत बेहतर होती है, ताकत आती है, Тот, кто хочет обрести духовную силу, должен совершать истихфар. मिलती है और दिल में इस्तिकामत पैदा होती है। जिसे कुव्वत लेनी मतलूब हो वो इस्तिग़फ़ार करे। जो चाहता है कि अपनी रूहानी ताकत में इजाफा करे, उसको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। गफ़र ढांकने और दबाने को कहते हैं। इस्तिग़फ़ार से इंसान उन जज्बात और ख़यालात को ढांपने और दबाने की कोशिश करता है Слово «гафар» означает покрывать, сдерживать, контролировать свои чувства. С помощью истихфара человек старается контролировать те чувства и мысли, которые мешают ему установить связь со Всевышним Аллахом. इस बात से रोकते हैं कि अल्लाह ताला के हुक्मों की पैरवी कीजिए। Хазур говорит, если человек будет постоянно совершать истихфар, он сможет контролировать и подавлять те мысли, которые мешают ему действовать в соответствии с повелениями Аллаха и совершать праведные поступки. Подробное разъяснение этого дано в Священном Коране в сотне повелений. Обетованный Мессия, мир ему, говорил, что если вы не считали важным даже одно из многих повелений Всевышнего Аллаха и совершение даже одного из благих дел, то это означает, что вы не приложили достаточно усилий. फरमाया कि बस इस्तिग़फ़ार के यही माने हैं कि जहरीले मवाद जो हमला करके इंसान को हलाक करना चाहते हैं उन पर गालिब आवे। अब जहरीले मवाद के Так что истихфар на деле означает победу над теми мирскими ядами, которые поражают человека и губят его. कुरान करीम में नवाही हैं जिनके ना करने का जिनको Что же это за мирские яды? उनसे Это нападки и искушения сатаны, блеск этого мира, невыполнение повелений Всевышнего Аллаха, которые Он дал нам в Священном Коране, и нежелание уберегать себя от всего этого. Это и есть мирские яды. इन बदियों से Однако Хазур поясняет, когда человек будет совершать истихфар, он сможет спастись от этих мирских ядов, и его праведные дела одержат верх над дурными делами. की बजावरी तिराह की रोकों से बचकर उन्हें अमली रंग में दिखाए
ये बात Человек должен защищать себя от этих мирских отрав, следуя по пути исполнения повелений Всевышнего Аллаха. Помните, что Всевышний Аллах вложил в человека сущность двух видов. शैतान है Первая из них — это та ядовитая сущность, которая находится под контролем сатаны, जिसको на которой обращено внимание сатаны, к проявлению которой он побуждает и склоняет человека. ये जहरीला मत है А другая сущность человека является противоядием. Яд и противоядие находятся в самом человеке. बुराइयों का Добро и зло, то и другое находится в самом человеке, поясняет Хазур. Если он не будет удерживать себя от пороков, прося о помощи у Всевышнего Аллаха, то эти пороки охватят и погубят его. बुराइयां भी इंसान के अंदर मौजूद हैं और अच्छाइयां भी इंसान के अंदर मौजूद हैं अगर अच्छाइयों से बुराइयों को नहीं दबाओगे नेकियों से बुराइयों को नहीं दबाओगे अल्लाह ताला के गफरान के नीचे उसकी मदद मांगते हुए नहीं आओगे तो वो बुराइयां कब्जा जमा लेंगी फरमाया कि जब इंसान तकब्बुर करता है और अपने तय कुछ समझता है और तरियाकी चश्मे से मदद नहीं लेता तो समय को बहुत गालिब Когда человек бывает горделивым и считает себя очень значимым и не просит помощи у источника противоядия Всевышнего Аллаха, то побеждает сила яда. То есть, если человек не совершает истигфара, высокомерие овладевает его сердцем. А высокомерие — это то, что препятствует человеку совершать истигфар. कुछ समझता है И из-за высокомерия человек начинает считать себя чем-то очень значимым и не просит помощи у Всевышнего Аллаха как источника противоядия. То есть не совершает истигфара и не просит прощения у Всевышнего Аллаха за свои грехи. В этом случае его и поражает сила яда. फरमाया लेकिन जब अपने तय जलील व हकीर समझता है और अपने अंदर अल्लाह ताला की मदद की ज़रूरत महसूस करता है उस वक्त अल्लाह Но когда человек считает себя ничтожным и ничего не значащим перед величием сущности Всевышнего Аллаха, и он ощущает в себе необходимость и потребность просить о помощи у Всевышнего Аллаха, тогда Всевышний Аллах создает в нем источник, источающий доброту и мягкость его души. बस ये रूह गुदाज होना हकीकी इस्तिगफार क्या है В этом и заключается смысл истигфара, то есть, обретя духовную силу, одержать верх над своей ядовитой сущностью. और ये रूह गुदाज होना ज़ुबानी Как уже было сказано выше, говорит Хазур, с помощью истигфара человек обретает такую духовную силу. И когда истигфар совершается с открытым сердцем, он проявляет себя текущими из глаз слезами. Истинным истигфаром является тот истигфар, который производит в человеке духовное преображение. आँख के पानी की सूरत में बहती है अल्लाह ताला के हुजूर झुकते हुए तो ये फिर एक इंसान में इनकलाब पैदा करती है और तब्दीली लाती है फरमाया यानी ये कि उस कुव्वत को पाकर जहरीले मवाद पर गालिब आ जावे Это означает, проявляйте сток их поклонения Всевышнему Аллаху. Следующим образом, во-первых, следуйте за посланником, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Во-вторых, постоянно просите помощи у Всевышнего Аллаха. जैसा कि बयान हुआ Сначала просите помощи у своего владыки, а когда вы обрели духовную силу, обратитесь к Богу с покаянием. वो इस्तिगफार हकीकी इस्तिगफार है जो इंसान Хазур говорит, то есть нам следует повиноваться посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, по соответствии с повелением Всевышнего Аллаху. Обращаясь ко Всевышнему Аллаху, надо просить у него помощи. И когда человек поклоняется Всевышнему Аллаху, прося его помощи, अपने रब से मदद चाहो у него появится состояние тубу илейхи, обращение к Аллаху с покаянием, и Всевышний Аллах, приняв покаяние, удержит человека от совершения пороков. तरीके के मुताबिक रसूल की इताअत है अल्लाह ताला से मदद मांगते हुए अल्लाह ताला की तरफ झुकना है फिर रसूल की इताअत है फिर मुसलसल अल्लाह ताला की तरफ अगर इंसान झुका रहेगा उसे मदद मांगता रहेगा तो तब वो हालत पैदा होगी जो तुबू इलाह की हालत है ताकि अल्लाह ताला फिर तौबा कबूल करके उसको बुराइयों से रोके तुबू इलाह को मज़ीद खोलते हुए आप फरमाते हैं एक जगह कि Разъясняя слова «тубу илейхи»,
обетованный Мессия, мир ему, сказал: तौबा पे तौबा истихфар, то есть спрашивание прощения у Аллаха, и тауба, покаяние, это два разных понятия. तौबा से И истихфару предшествует тауба, то есть покаяние предшествует спрашиванию прощения и обращение к Аллаху за помощью. जो खुदा से हासिल की Истихфар означает обращение к Всевышнему Аллаху с просьбой о помощи и обретение духовной силы с помощью Аллаха. इस्तिग़फ़ार पहले इससे मदद और क़ुव्वत मिलती है, ताकत मिलती है। इसके लिए А принятие тауба, покаяние, означает, что человек обретает стойкость в вере. आंसू बहाए जाते हैं, दिल हर किस्म की मलौनी से साफ किया जाता है। तो ये इस्तिग़फ़ार जब होगी Хазур объясняет, для того, чтобы человек обрел духовную силу от Аллаха посредством истихфара, у него из глаз должны течь слезы во время совершения истихфара перед Всевышним Аллахом. И при этом его сердце должно быть чисто от вмешательства чего-либо мирского. जो अपने पाँव पर खड़ा И когда он достиг этого, следующим шагом является тауба, покаяние, то есть обретение стойкости в вере मुस्तकिल मिजाजी से и сохранение своего покаяния посредством постоянного совершения истихфара. Тауба, покаяние, означает не только поднесение рук к мочкам ушей и произнесение слов «тауба, тауба». Этого недостаточно. तौबा नहीं, बल्कि Для истинного покаяния необходимо просить прощения у Аллаха посредством истихфара и затем дойти до того состояния, когда человек обретает духовную силу и обретает способность уделять особое внимание совершению благих дел, и затем, благодаря этому, он обретает приближение ко Всевышнему Аллаху. फरमाते हैं कि आदतुल्लाह यही है कि जब अल्लाह ताला से मदद चाहेगा तो खुदा ताला एक कुव्वत दे देगा और फिर इस कुव्वत के बाद इंसान अपने पाँव पर खड़ा हो जाएगा और नेकियों के करने के लिए उसमें एक कुव्वत पैदा हो И это является обычаем Аллаха, говорит обетованный Мессия, мир ему, когда человек просит Всевышнего Аллаха о помощи. Аллах дает ему духовную силу в ответ на это. रखा है। И после того, как человек обретает эту духовную силу, он обретает стойкость в вере и совершении добрых дел, у него появляется сила и способность, которая является тубу илей, обращение к Аллаху с покаянием. Поэтому естественным является следующий порядок. Сначала истихфар и спрашивание прощения и обращение к Аллаху с просьбой о помощи, а затем покаяние, тауба. Это тот путь, который предназначен для мусульманина, вступившего на путь к Богу, который означает, что он всегда и в любой ситуации просит помощи у Всевышнего Аллаха. И до тех пор, пока он не получит силу Всевышнего Аллаха, он ничего не сможет сделать. अल्लाह ताला अच्छी तरह और आला सामान अता करेगा। फरमाया कि सुन्नत Способность совершать покаяние и тауба появляется после совершения истихфара, как и спрашивание прощения и обращение к Аллаху с просьбой о помощи. के लिए एक दायरा Помните, если не будет истихфара, способность совершать покаяние умрет. И если вы будете следовать этим путем, сначала совершать истихфар и затем тауба, то результат будет следующим. Он даст вам пользоваться благими вещами до срока назначенного. И таков обычай Аллаха. है, उसके लिए एक दायरा है जिसमें Если вы будете совершать истихфар и затем совершать покаяние, вы достигнете высоких духовных степеней. अपनी И у каждого чувства есть свой предел, находясь в котором он достигает свою степень развития. अपनी तरक्की के दर्जे जो हैं वो हासिल करता है और हर एक आदमी फरमाया कि हर एक आदमी नबी रसूल सदीक शहीद नहीं हो सकता। ये बिल्कुल ठीक है, Для обретения чего-либо существует способность, которая ограничена, говорит Хазур, и каждый человек, всякий человек не может стать пророком, посланником, правдивым или мучеником. И это абсолютно верно, подтверждает Хазур. जो फजीलत है Нет никакого сомнения в том, что превосходство одних людей над другими в степенях является фактом. После этого Всевышний Аллах говорит, что из-за постоянства в этих делах каждый человек, вступивший на путь, ведущий к Богу, в соответствии со своими способностями может обрести духовные степени и уровни इन कामों में приближения к Богу. बताए हैं। Хазор поясняет еще, то есть если верующий не прекратит утруждаться в этом и будет постоянно стараться обрести близость ко Всевышнему Аллаху, то он в соответствии со своими способностями обретет духовные степени, предназначенные ему Всевышним Аллахом. कर अल्लाह ताला को पाने की Это и означают слова «И дарует он всякому обладателю милости милость свою». अपने दर्जे और मर्तबे को वो पालेगा। Как было уже сказано, говорит Хазур, каждый, получающий духовные блага в этом мире, будет получать их и в следующей жизни. И одни из этих людей будут иметь преимущество перед другими в этом. फजीलत वाले शख्स को अपना फजल अता फरमाएगा।
और जैसा कि बयान हुआ है दीनी बरक़ात हर एक को इस ज़माने में मिलती हैं, रूहानी बरक़ात इस ज़माने में मिलती हैं और अगले जहान में भी मिलती हैं। Но тому, кто придет к Богу с большим, чем другие, воздаяние этого будет больше за большее приложение усилий. Всевышний Аллах дает кому угодно ему, говорит Хазур, и сколько угодно из своей милости. Но если Всевышний Аллах хочет даровать кому-то безгранично много, то Он делает из-за его истихфара, покаяния и большего приложения усилий. तो इस तौबा और इस्तिग़फ़ार और तौबा की वजह से फिर उसको अल्लाह ताला बढ़ाकर भी दे देगा और उस मुजाहिदे की वजह से। लेकिन पहली शर्त यही है कि मुजाहिदा हो, इस्तिग़फ़ार हो, तौबा हो, फिर बढ़ाएगा अल्लाह ताला। फरमाया कि और अपने फज़ल И человек получит ту милость, которая является его естественным правом. В словах обладателю милости говорится о том, кому принадлежит милость. Поскольку Аллах всевластный, всемогущий и хозяин, Он может даровать кому угодно ему, говорит Хазур, но тем не менее Всевышний Аллах по своей милости больше дарует тем, кто совершает истихфар и больше утруждается. बहरहाल अपने फजल से नवाजता है। फरमाया कि ज़िल फजल की इजाफत मलकी है, मतलब यह है कि खुदा ताला महरूम ना रखेगा। फिर आप फरमाते हैं कि बाज़ लोग कहते हैं कि मियाँ हमने वली बनना है, जो ऐसा कहते हैं वो दनी उत्तबा काफिर हैं। Это означает, что Всевышний Аллах никого не лишает своей милости. Некоторые люди говорят, мы хотим стать валими, то есть святыми и приближенными к Аллаху. Но кто это говорит, является неверующими людьми с низкой моралью, неверующими и грешниками, поясняет Хазур. Человеку более подобает действовать в соответствии с законом природы. Всевышний Аллах создал единый для всех закон, и Он оставил дверь истигфара и покаяния открытой. И нам надо воспользоваться этой дверью, приложить все свои усилия и положиться на волю Богу. И Он дарует каждому в соответствии с его духовной степенью и способностями. Теперь, говорит Хазур, я хочу рассказать о некоторых встречах с участием обетованного Мессии, мир ему, на которых люди задавали ему вопросы. На одной из таких встреч он рассказал о важности истигфара. Когда один человек спросил его, какую вазифу ему следует читать, в ответ обетованный Мессия, мир ему, сказал: больше читай молитву истигфар. В этом случае человек может быть в двух состояниях. Либо он не будет совершать грехов, либо Всевышний Аллах спасет его от плохих последствий грехов. В этом случае человек может быть в двух состояниях, говорит Хазур также. Он либо не будет совершать грехов, либо он, если совершит грех, то у него есть надежда на то, что Аллах спасет его от дурных последствий этого совершенного греха. दोनों मानों का लिहाज रखना चाहिए। जब इस्तिग़फ़ार पढ़ रहे हो, так что при совершении истигфара надо иметь в виду оба этих состояния и оба этих значения. Ибо истигфар является большой вазифой, говорит Хазур. Во-первых, человек не должен совершать греха, и он должен молиться от спасения от греха. Но если уж грех совершен, то человек должен молиться, чтобы Аллах не привел его к плохим последствиям этого греха. Во-первых, человек должен просить Всевышнего Аллаха о том, чтобы он скрыл его предыдущие грехи. И во-вторых, он должен просить его, чтобы он уберег его от совершения грехов в будущем. Но истигфар не ограничивается только языком. Его необходимо совершать и сердцем. В намазе обращайтесь к Аллаху с мольбами на своем родном языке. Это тоже необходимо. मौलवी अब्दुल करीम साहब रज़ी अल्लाह अन्हु भी उसमें बैठे थे उस मजलिस में, उनका वाकिफ था या उनको मिला आके।
Каким образом, цель истихфара — просить Всевышнего Аллаха о прощении за совершенные ранее грехи. Во-вторых, просить Его о спасении от совершения грехов в будущем. Для того, чтобы хорошо знать, что есть грех, надо внимательно читать Священный Коран. На другое собрание с участием обетованного Мессии, мир ему, пришел один человек, который был знакомым Маулви Абдуль-Карим Сахиба, с которым вместе он и пришел. И Маулви Абдуль-Карим Сахиб сказал обетованному Мессии, мир ему, что этот человек до того, как прийти сюда, был у многих потомственных пиров, отшельников и многих известных богословов. Обетованный Мессия спросил его, что говорить теперь, и этот человек сказал: «Я был у многих пиров, и у меня есть некоторые пороки. Во-первых, у какого бы святого человека я бы не был, я оставался у него очень ненадолго. Я переставал им верить, и потом уходил от них. Второй мой порок — злословие о людях в их отсутствии. А третий порок состоит в том, что мое сердце невнимательно в молитве. И поэтому у меня есть много других пороков». Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Я понял, основная твоя болезнь — это нетерпение. Все остальное — его последствия. Посмотри, если человек не проявляет нетерпения в мирских делах и терпеливо ждет их завершения, то почему он проявляет нетерпение по отношению к Богу? Разве земледелец через день после того, как он посеет семена, начинает беспокоиться о том, как он соберет урожай? Или разве сразу после рождения ребенка человек думает, что он уже взрослый и должен помогать ему? В законе, природе Всевышнего Бога не найдется такого рода примеров и образцов поспешности и опрометчивости. Тот человек является глупцом, который проявляет такого рода поспешность. И тот человек, который видит свой порок пороком, счастливый человек. Счастлив тот человек, который видит пороки в себе. В ином случае сатана приукрашивает человеку его пороки и плохие деяния. Хорошей чертой человека является то, что он начинает ощущать в себе те пороки и недостатки, которые в нем есть. Потому что сатана не прекращает делать своих дел, и он представляет в прекрасном свете для людей их пороки. Так что ты должен оставить свое нетерпение, говорил обетованный Мессия, мир его, и просить у Всевышнего Аллаха способность проявлять терпение и стойкость, и проси у него прощения за свои грехи, потому что без этого ничего не получится. А тот человек, который приходит к Божьим людям с целью, чтобы они исправили его духовное состояние, просто подув на него, хочет иметь власть над Богом, в то время как к ним надо приходить, очищая над собой власть Бога. До тех пор, пока он не оставит все виды власти, кроме власти Аллаха, ничего не получится. Когда больной приходит к врачу и рассказывает ему о многих симптомах своей болезни, врач после внимательного обследования больного распознает его основную болезнь, начинает ее лечить. Твоей основной болезнью является нетерпение. Если ты исцелишься от этой болезни, то и остальные твои болезни, если Аллаху будет угодно, уйдут. Нашим вероучением является то, что человек никогда не должен отчаиваться в милости Всевышнего Аллаха и должен просить у него милости до тех пор, пока у него не началась предсмертная агония. То есть до последнего вздоха, поясняет Хазур. До тех пор, пока человек не доведет своего терпения и обращения ко Всевышнему Аллаху с просьбами до этого уровня, он не сможет достичь успеха. Но вообще-то Всевышний Аллах всевластен и способен на все, и если Он захочет, Он может сделать человека успешным даже одним своим дуновением. И Он может принять его мольбу даже после одного его поклонения ниц. Но искренняя любовь к Аллаху требует от него, чтобы он постоянно находился на пути и спрашивания помощи у Аллаха. Великий поэт Саади сказал: признак истинной любви в том, что даже если невозможно встретиться со своим любимым, то это жизнь, прожитая в ожидании встречи с ним. उसको पाने के लिए उसकी तलब की ख्वाहिश में मरना ये बुनियादी शर्त है। फरमाते हैं कि मरज़ दो किस्म के होते हैं, एक मरज़ मुस्तवी और एक मरज़ मुख्तलिफ। दो मरज़ हैं, एक मरज़। Болезни бывают двух видов. Первый вид – это болезнь мустави, от которой человек ощущает боль, и он беспокоится о лечении, а второй тип болезни – это болезнь, которая не ощущается и совершенно не беспокоит человека. बहुत ज़्यादा हो, ज़ाहिर हो जाए,
वो मुस्तवी कहलाता है। उसके इलाज को तो इंसान फिक्र करता है और मर्ज़ मुख्तलिफ की चंदा परवाह नहीं करता। बाद छुपे हुए मर्ज़ होते हैं जिनका एहसास नहीं होता, उनकी परवाह नहीं И करता। таким же образом существуют грехи, которые осознаются сразу, и есть грехи, которых человек совсем не осознает. नहीं करता। इसलिए ज़रूरी Поэтому человек постоянно должен совершать истихфар перед Всевышним Аллахом. पार करता रहे। Всевышний Аллах не спаслал священный Коран для исправления и улучшения людей. अगर फूंक मार के इस्लाह Если бы закон Бога заключался в том, чтобы улучшить духовное состояние людей одним дуновением, то для чего посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, в течение 13 лет терпел мучения в Мекке? अबू जहल Почему он не воздействовал на Абу Джахля и подобных ему людей? मोहब्बत थी। Оставьте даже Абу Джаля, рассмотрите пример Абу Талиба, который любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. बेसब्री अच्छी नहीं, Но пророк, इसका नतीजा мир да пребывает с ним, не исправил Абу Талиба, просто подув на него. Одним словом, нетерпение – это неподобаемо, и оно приводит к гибели. पास की। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यानी कहता मेरे पास बहुत चढ़ गया कि इस्तिग़फ़ार बहुत पड़ा करो। इंसान के वास्ते गमों से सुबह होने के वास्ते ये तरीक है। На одной из встреч один человек сказал обетованному Мессии, мир ему, что у него где много долгов, и просил его молиться об избавлении от долгов. Обетованный Мессия, мир ему, сказал, а многократно совершая истигфар, это средство избавления человека от печали. Истигфар является ключом к развитию и прогрессу. इस्तिग़फ़ार कलीदे तरक्कियात है। Напомните, что истигфар откроет двери успеха и побед только в том случае, если он будет таким, такого вида, который описан выше, и надо поклоняться Всевышнему Аллаху, будучи искренним перед Ним, как указано выше. जिसका पहले जिक्र हो चुका है कि किस तरह इंसान को На просьбу одного человека о том, чтобы он помолился, чтобы у человека родились дети, обетованный Мессия, мир ему, сказал, многократно совершая истигфар. Благодаря этому прощаются грехи, и Всевышний Аллах дает потомство. Помни, что убежденность – это великая вещь. Тому человеку, который обладает совершенной убежденностью, помогает Всевышний Аллах. यानी जब इस्तिग़फ़ार का Однажды обетованный Мессия, мир ему, сказал, यकीन भी होना चाहिए। человек должен много читать молитвы и истигфар, чтобы спасти себя от недостатков и слабостей. Спасение себя от наказания посредством истигфара подобно освобождению заключенного, уплатившего штраф. इस्तिग़फ़ार बहुत पढ़ना चाहिए। गुनाह के अज़ाब से बचने से इस्तिग़फ़ार ऐसा है जैसा कि एक कैदी जुर्माना देकर अपने तईं कैद से आज़ाद करा लेता है। Однажды обетованный Мессия, мир ему, увещевая людей, сказал, करते हुए आपने फरमाया कि बाज़ लोगों पर на некоторых людях бывает проклятие бед. दूतों का Это является следствием их плохих поступков. И тот, кто сделал зло весом в мельчайшую частицу, увидит его, как говорит сура Аль-Зильзал, аят 9. और देखता Так что этому человеку необходимо постоянно совершать истигфар и тауба, покаяние, и он должен постоянно следить за тем, чтобы его плохие дела не приступили к границ и не вызвали гнев Всевышнего Аллаха. दिलों में उसकी मोहब्बत का इल्का कर देता Когда Всевышний Аллах обращается к кому-то с милостью, он внушает к этому человеку любовь в сердца людей. है। लेकिन जिस वक्त इंसान का शर हद से गुजर जाता है उस वक्त आसमान पर उसकी मुखालफत का इरादा होते ही अल्लाह ताला की Но когда зло человека приступает к границе, тогда на небесах принимается решение о противодействии ему. И по воле Всевышнего Аллаха сердца людей становятся жестокими к нему. Но сразу после того, как он простирается ниц у порога Всевышнего Аллаха, ища там убежище с покаянием и истигфаром, то незаметным образом проявляется милосердие Бога, и неизвестным никому образом в сердцах людей посевается семя любви к Нему. पैदा हो जाता है। Хазур здесь поясняет, да, когда сердце человека ожесточается, он перестает быть наследником милости Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах проявляет свое недовольство им. Сердца людей тоже ожесточаются к нему. Но если он совершает истигфар и тауба, Всевышний Аллах принимает его истигфар и покаяние, и в сердцах людей появляется милосердие и любовь к нему. फिर अल्लाह ताला इस्तिग़फ़ार को То есть совершение истигфар и покаяния является проверенным рецептом, который не бывает неуспешным. पैदा हो जाता है, मोहब्बत पैदा हो जाती है। फरमाया कि इसकी मोहब्बत का बीज लोगों के दिलों में बो दिया जाता है। गरज तौबा और इस्तिग़फ़ार ऐसा मुजर्रब नुस्खा है कि खता नहीं जाता। В наше время из-за дурных поступков мирских людей во многих странах мира распространились смуты и раздоры.
Те лидеры, которые считали себя любимыми народом, оказались в глазах своих людей, своего народа наихудшими созданиями. वही लीडर है А другие лидеры еще продолжают себя считать возлюбленными людьми, в то время как на очереди время их позора и унижения. То есть в мире произошли такие смуты, когда в нескольких странах сменилась власть, но после этого смута стало еще больше. А какие смуты и раздоры произойдут в будущем, знает только Всевышний Аллах. पसंदीदा हैं И мы должны много молиться о том, чтобы Всевышний Аллах спас мир от смуты. बारी आने वाली लगती है और इसके एक फसाद जो तो एक तो Так что если с одной стороны истигфар помогает осуществлять цель создания человека, поклонение Всевышнему Аллаху, обращает наше внимание на выполнение обязанностей по отношению к Аллаху и по отношению к людям, становится способом укрепления связи с посланником, воздвигнутым Всевышним Аллахом, то есть обетованным Мессией и Махди, мир ему, спасает от смуты этого мира и гнева Всевышнего Аллаха и ведет по пути, который является путями обретения приближения к Всевышнему Аллаху, и следуя которым улучшается жизнь человека в этом мире и мире будущем, то, с другой стороны, истигфар становится средством избавления человека от затруднений и удовлетворения его потребностей и нужд. И много примеров этого приведены выше. И в этих примерах обетованный Мессия и мир ему увещевал людей, что посредством истигфара можно стать наследниками неограниченных милостей Всевышнего Аллаха. वाक़यात मैंने पढ़े हज़रत मुस्लिम ने नसीहत फरमाई Всевышний Аллах оказал нам, мусульманам Ахмади, особую милость тем, что мы уверовали в имама времени, который научил нас способу поклонения Всевышнему Аллаху и тому, как можно обрести милости Всевышнего Аллаха. जिसने हमें इबादतों और अल्लाह ताला का कुर्ब पाने और उसके फजलों को समेटने Но чтобы воспользоваться этим, нам необходимо постоянно совершать истигфар, говорит Хазур. मुस्तकिल इस्तिग़फ़ार करते चले जाने की ज़रूरत है Каждый мусульманин Ахмади должен сделать истигфар средством защиты самого себя. बनाना चाहिए अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए Пусть же Всевышний Аллах даст нам силы и способности сделать это, говорит Хазур. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر